остаюсь у них первый, но в паре, в единичном живом экземпляре. Я паломник для множества метров. Уходи, мой родной городок, за дороги, за шпалы, за реки. Путь качает, как мирные рекки, для кого я и хаос, и док. Как же выйти за грани 3D, если время стоит, как обычно? Нет исхода, когда гармоничность не напомнит тебе о тебе. Если небо, как кладбище звезд, значит все обитают в отрезке, где от смерти до смерти без треска, пусть рассчитан, проложен, разверст. В белый день не найти маяка, в темный в море никто не выходит. Чей-то парус, видать, на свободе, но ему не поймать тебя. Я такой же, как тот капитан, вот и что, подохну хрышти, обелиск, прочно, к небу пришли. Время сгустит, включать вода. Лена, моя ненаглядная Лена, ты мой любимый и нежный цветок. С тобой мне реки, моря по колено, с тобой любовь я почувствовать смогу. В твой носик курнулся, я сразу влюбился, влюбился в румяные щечки твои. И взгляд карих глаз, прям до сердца пробился. Тебе сдались в плен все заставы мои. Твой смех несравненный мне дарит лишь радость, а голос твой нежный мне дарит покой. От жизни нужна мне одна только малость. Я очень хочу быть все время с тобой. Хочу, чтобы ты оставалась такой, какой я узнал, что очень ценю. Тебе мое счастье, я правда. Я очень сильный, Елена Леонидовна.